Мам, я твою швабру с пункта выдачи забрал. Привет, Надюха! Так, а ну хватит ерундой страдать, давай сюда мою малышечку. На. Какая красавица. Мне тоже, мамуль, понравилось. Тебя 400 рублей наличкой отдашь или на карту переведешь? Чего? Что, ты мне не отдавала за швабру деньги? Ничего себе удобная какая, намного лучше прежней. Мам, блин! Ладно, 200 рублей вот с меня, а 200, Валек, с тебя. Держи. Фига ли, я должен 200 рябчиков докидывать. Того, что мы оба, Валек, виноваты в том, что я прошлую швабру сломала. Оба? А чё, нет что ли? Вообще-то, мамуль, ты в этом виновата. Ты меня так сильно шваброй по спине ударила, что она сломалась. Хорошо, блин, хоть спину мне не сломала этой шваброй. Вы, блин, долго орать-то будете? Вы мне вообще-то спать мешаете. Дорогой, помнишь, как я об Валька швабру сломала? Конечно, помню. Если не хочешь, чтобы я тебе так же по спине шваброй шатала, сдрись отсюда. Пожалуй, пирожками воспользуюсь. Ну знаешь, сыночка сраная, если бы меня в универ не вызвали, то я бы не стала от тебя швабры бить. Так что мы оба виноваты в том, что я прошлую швабру сломала. Ладно, мам, пополам так пополам. Кстати, что? Тебя, мамуль, снова в универ вызвали. Ты чё, скотину, снова накосячил? Не, накосячил, но не сильно. Ты, Валюк, в универе учишься чуть больше недели, а меня уже второй раз вызывают. Мам, извини. То на этот раз случилось? По какой причине меня вызывают? Я случайно футбольным мячом окно в кабинете математики разбил. Мамуль, ты только не злись. Да не, Валек, чё злиться-то? Надеюсь, эта швабра прочнее, чем предыдущая. Почему? Мамуль, пожалуйста, не бей! Хана тебе, петушара! На, а я, мам, больно, а я! Нет, не прочнее. Валек, я сейчас новую швабру найду, скину тебе ссылку, закажи. Блин, как же больно. А снова пополам швабру оплачиваем? Конечно, пополам. Окей. Мама, а у тебя другой швабры нет? Это, Игорек, к сожалению, нет. А что? Тебя в школу вызвали. А ты что натворил? Я случайно уснул на уроке. Придется по старинке. А-оу.